Поаплодируем Сергею Никитину, соавтору Виктора Берковского. Сергей Никитин вывел Берковского на сцену широко. То есть Берковский и так более-менее иногда выступал под джазовый ансамбль, так, были такие случаи. Но вот так, чтобы выйти на сцену в качестве барда, это его вытащили Никитины. Сначала они, Сергей Яковлевич со своим квинтетом запел песни Берковского, целую программу сделал. И вот мы сейчас поем две песни как раз из того времени, из времени, когда квинтет Никитина стал громыхать по всем факультетам МГУ, а потом и вообще по всем вузам страны. Вот с этими песнями. На стихи Дмитрия Сухарева.